Всем привет, Алексей Ульянов в прямом эфире. Нахожусь сейчас я на улице Днестровская, 24, где фонд капитального ремонта проводит капитальный ремонт дома. Вот, соответственно, сюда вкладываются миллионы. На сегодняшний день уже порядка 9 миллионов вложено. Ну и еще предполагается порядка 2700 висит, по-моему, на сайте государственных закупок на утепление фасадов здания. Не знаю, кто, если попробует найти этот дом, вообще найти его, да, это очень сложно. Дом находится в Кушерях, прямо за красными казармами. И, соответственно, ну, это довольно-таки сложно будет все сделать. Но покажу вам, что делается. Вот дому уже сделали фасады, поменяли крышу, причем крышу сделали по-настоящему так. Сделали фасады, вы видите, да, дом находится на стяжках. Вот, соответственно, взяли вот укрепление, типа укрепления фундамента сделали, да, типа укрепления фундамента. Делают красивый дом. Ну, видите, вот уже вот на новых фасадах уже вот появляются трещины. Они проходят здесь. Здесь тоже у нас непонятно, что происходит. Тоже все разваливается. Ну, по сути дела, здание продолжает разрушаться, хотя его капитально ремонтируют. О, сколько много кошечек на одном окошечке. Ну вот, огромное количество трещин под окнами, не знаю, вам хорошо видно или нет. В верхней части вот не могу приблизить, но попробую потом сфотографировать тогда и показать. Прям под окном видно, что проседание идет вот здесь, прям очень хорошо видно трещины. Пойдемте зайдем вовнутрь. Внутри намного интереснее все этого дома. Просто сама суть, что данный дом, в него вкладывают миллионы. Причем фонд капитального ремонта подразумевает на что? Это ремонт как раз вот фундамента. У нас подразумевает он ремонт фасадов, вот которые, видите, да, все равно трескаются. И, соответственно, крыша, кровли. Плюс замена там некоторых элементов. Ну, ремонт перекрытий, все остальное не подразумевает. Вот у нас как раз местный житель сразу отворачивается. Что стесняет? Жалко стесняет. Да ничего страшного, ничего страшного нам тут. Нет, это главное. Вот видите, идет стяжка, хорошо видно, да? Дом двумя стяжками стянут. А как давно стянут дом стяжками? Сколько лет уже? Ну, вы здесь живете. А как вас зовут? Владимир. Ну, вообще дом как себя чувствует? Ну, дом шатается. Вот. Трещины появляются в большем размере. А сколько миллионов уже вложено в ваш дом, вы знаете? Ну, я вижу, вам фасады вроде сделали, они опять все в трещинах. Фасады нам не делают. Не делают. И 3 крыши. 10 и 3 крыши, да? Ну, так в этом написано. Крышу до сих пор окна не сделаны. Конек даже за неделю не сделали. Какие-то набивают вот эти вот, для чего, я не знаю. Снег, наоборот, у нас некому, у нас дворника нет. В общем, в дом уже вложено 10 миллионов и еще 3 миллиона утепления, да, будет. Утепление фасадов. Нет, это отдельно. Это отдельно. Значит, первое, а вот там написано на это. Значит, первое, это укрепление фундамента, 10 миллионов примерно. Крыша, где-то это самое, 3 миллиона. И электричество входит. Я не знаю, вот примерно. Электричество. Подъезды. Ну, вы считаете, эти деньги на этот дом стоило тратить? Ну, чисто как? Нет, нет, не стоило. Вот как они делают, кого они нанимают, каких специалистов, я считаю, что нет. Что как бы... Новый дом бы рядом построили бы, новый дом. За эти же деньги практически. Да, за те же деньги, да. И больше квартир можно было построить. У нас 12 квартир, а можно было 24 В вашем квартиры, доме всего 12 квартир? Да, 12 квартир. Он бывший военнослужащий. Здесь построили в 1934 году 2 дома для военнослужащих. В 2000 году это самое... эти отказались. Давайте мы с вами Кетч отказалась от нас. нас. Немножко, чтобы вот так не засвечивать. Кетч отказалась от нас. Передала муниципальным властям.
Муниципальные власти дом приняли, канализацию не приняли. Канализация идет через Красные казармы 1200 метров. Солдаты в 2000 году, равняя территорию, засыпали колодцы. Я и губернатору это писал, и городской власти писал, и местной власти, и контролирующим, прокуратура, военная, и это гражданская. Приходили, смотрели и отписку давали. Ну, в итоге восстановили канализацию? Нужно было всего почистить 2 колодца. Дембельская работа у нас в армии была. Вопрос, а как же сейчас со стоками у вас? Вот они идут вот туда, там это в части где-то. Да, и каждую неделю мы приглашаем концессии водоснабжения, они пробьют колодец, и она стекает туда. Не СЭС, говорит это самое, это воинская часть. То есть местные власти не приняли, а Кетчи не сдала вот этот участок. И сейчас он ничейный, по сути дела. Хотя мы платим деньги все. Вопрос, ну вот в доме вы говорите трещины, а вы можете показать трещины эти? А пойдемте. Пойдем. Давайте, пойдемте, сейчас в подъезд зайдем. Давайте, Да. в наш. Давайте посмотрим, вот в этот дом уже вложено, говорят, 13 миллионов. Ага, вот. Вот ничего себе. Вот, пожалуйста, смотрите. Проседают. Да, просил. Они же 1,5 месяца ямы сделали, и 1,5 месяца их не заливали. А за это время как раз он вверх пройдите. Вверх пройдите. Там еще страшнее, да? Вверх пройдите. Да уже страшно дальше идти. Вот, смотрите, что здесь. Вот стены. Ага, стоит маячок. Стена вот прям отходит стена, видно. Посмотрите. Посмотрите, что происходит. Сейчас. Вот, в этот дом уже вложен 13 миллионов. А вот это просто, я так понимаю, будут замазывать шпаклевкой? Подъезда не имеет, никакого отношения не имеет. Это должны ремонтировать эти самые управляющие компании. А она и не думает, она нам даже дворника не представит. Такие тут подъезды, посмотрите, вот какие щели, трещины. Ну, дом в 44 году собрали. Это дом в 44 году собран. В 34-м его построили. В 44-м его собрали. Вот. И вот он так существует. Военнослужащие получили все квартиры, остались их потомки или люди, которые купили потом комнаты. Вот, примерно, вот такая история. Это они электричество будут. Ну да, вот я могу показать, уже смотрите, оторвался. Маячок оторвался, вот видно. Видите, в июле поставили маячок. Вот он уже отошел, видно трещину, да, вы видите? И оторвался. Вот, соответственно, дом движется, это явно видно. А давайте мы вот сейчас в 10-ю квартиру, может быть, что дома у людей происходит, да, так. Вот посмотрите, что происходит здесь, в этом доме. Оля! Это... Оля! А у вас трещины глянуть можно так? Покажи им Краем глаза. трещины. Краем глаза. Вот посмотрите, сейчас показываю. Ух ты! Это они такие, насквозь. Это сквозная трещина. Хотя она делала недавно ремонт. Вот, смотрите, плита перекрытия прям видно разошлась немножечко, да? Да. Ага, вот проседание проема. Тоже видно хорошо, да. И это я вызывала из жилнадзора комиссию перед тем, как начинаться этому ремонту. Так, а и что он комиссия сказал, сказала? что должен собственник делать такие ремонты. Я могу, им дому 84 года, мне что, атлантов вызывать из Питера, поддерживать все. Понятно. Видно, вот они трещины прям пропорционально везде с другой трещины. стороны идут. Да. А здесь вот вообще караульные. Во всех квартирах, я скажу. Ну видите что? Ага, вот проемы прям пошли, да. А здесь стена отходит, вот у меня, она на глазах. Вот на глазах, вы видите, вот эта вот трещина, она все больше и больше. У нас вот эта стена, она отходит. На начало ремонта еще проектировщики говорили. видно, вот отходит Вот стена, не было, посмотрите. а тут вот видите, Наверху видно разрушение, причем серьезное. И вот смотрите что, вот стена как да, отходит, видно, и она и у вас плитка уже ушло упала, туда, да. все стояло здесь. Это вот уже после, как начали. Вот этой у меня не было. Вот Посмотрите, что трещин. происходит. Видите, что? Смотрите, какая щель на плитах перекрытия наверху. И вот отрывается прям часть здания, вот видно.
И должен делать это собственник. Я могу ремонт такой сделать 84 года дома? Можно вопрос? Это уже нарушение таких элементов, несущих здание. Это Так у меня был, не какой-то... был представитель Вот жилнадзора. трещина, посмотрите, как Да. трещина идет. И жилнадзор и говорит, это собственник должен делать. Да собственник, да тут любого даже мастера вызывать страшно, рухнет, придавит, и кто отвечать будет. Вот, и в этот дом вкладывают миллионы. Здесь вот ремонт, видите, Сейчас. вот тут ремонт начали делать. Да Там понятно. даже перестали. А вот, смотрите, какая. Вот. Ну, тут у меня Ох, да ничего. бардак, конечно. Мы этот Видите, что? Там У на нас окне сейчас постоянная земля. тоже, смотрите, наверху трещины. Перекрытия все. В трещинах, причем поперечных, продольных, вот видно. Аж вот сейчас даже треск был какой-то, На слышно, начало трещит. ремонта надо, было комиссию пройти по всем квартирам, потому что у всех трещины вот здесь вот отходят. А вот в зал, пойдемте. Пойдем в зал. Тоже вот тут, видишь, ничего не убирала. У меня не было вот этих кудрей. Видите, вот. А кудрей это, да, смещение тоже. Вот. И видно, прям стена влево ушла. А Вот вот смотрите, видите, наверху на потолке. вот эти панели Видно. все отошли. Вот там сейчас отсвечивает, не видно. Ну вот оно, видно. Вот. Да, видно, панель. Видите, и здесь вот Как будто разошелся дом. кудри какие. Да. Ну ладно, там, где не сделан ремонт, а где сделан. Ну а специалисты жилинспекции вообще что говорят? Что говорят? Что должны собственники делать сами ремонт. И понял письмо и все. В понедельник было, в среду уже принесли письмо. Готовое, что собственники довели до такого. Ясно. На начало ремонта проектировщики Дом аварийным Да. признан у вас? Нет, Нет? хороший дом у нас. Хороший дом? Угу, понятно. Я думаю, что сюда надо будет с Москвы группу телевизионную привезти, показать, какой хороший дом у нас. А в этой квартире вообще вот Какой? немножко начали ремонт, а где не делают, не могут, больные все лежат, там вообще ужас. Вот посмотрите, что. Но на что надеетесь, как бы? Что? На Бога. Только так уже осталось, да? На Бога надеяться. Понятно. Ясно, хорошо, спасибо. Будем с вами на связи. Я сейчас вам координаты дам, чуть попозже подойду. Пойду прогуляюсь еще. Не знаю, вы, наверное, туда не попадете на крышу. И видно, что вот эта вся стена, она отходит. И я На крышу мы попадем сейчас. Мы сейчас еще из крыши разговаривала поснимаем. с этим. Валя Алексеевна у нас кто? Подрядчик. Подрядчик. Здравствуйте. Здравствуйте. Сейчас пройдем. Вот, в общем, получается, вот это все делать именно внутри никто ничего не будет. Нет. Ни вот эти вот трещины, ни какие-то укрепления конструкции. Нет. Собственник должен. А на крыше, вы говорите, хорошо видно, что стена отходит, да? Но там же крышу положили. Ну и что? А стена-то вот та, вот эти трещины, они Вот там. это вот с той стороны, когда еще только начинались они ремонт делать, Ага. ну не даже не ремонт, а эти Проектировщики. сметы, да, они спустились с чердака и говорят, а вы знаете, что ваша стена уходит в сторону? Вот эта сторона. Это ребята, кто на крышу залазил, да? Ну кто-то с проектировщики, мы не знаем, как кто там лазил. Проектировщики, конечно, смету составляли. Проектировали окна, были у нас небольшие, сделали огромные, у нас и так холодно было на чердаке. Вот. С той стороны до сих пор не закрыты. можем забить нигде и всё. Конек. Кто будет забивать? Сами Вань, забьем. нужно, сами забьем, нужны материалы. Вот. Пускай заберут. Короче говоря, это самое. Конек даже не сделали, дожди шли, и конек не сделали. Они вот эти вот против снега или что-то заграждение начали. Ну сделайте вы сначала необходимое, чтобы не проникала вода на это. Пойдемте в ваш подъезд сходим. А потом Вот, уже еще раз говорю, в этот сделать. дом уже вложено, вот мужчина, как говорит местный житель, что, как им объясняли, уже 13 миллионов. И еще 2700 висит на сайте закупок, да, государственных. Вот, работают специалисты здесь. Начали.
вот сразу при входе просел. Часть конструкции. Ну да, первый страшный. Тоже поднялось. Ну поднялось, да, поднялось. Когда ямы вырыли, поднялось. Плитка тогда затопила, потом. Идите, смотрите, какая отходит. Тут не просто. Видите, раз, два, три, четыре. Все отвалилось, вот 7-18. Это 7 июль месяц. Вот, видите, а все уже отвалилось. Ага, маячки все разобраны. Вот, а маячок вот тут, видите, прям явно прям хорошо. Вот июльский маячок. Да. Почти с миллиметров Это на 6. за сколько? Ну, Смотрите, какая трещина. Трещина, да. Ну, стена прям отходит, реально. Ну тут тоже оторвался маячок. Вот. Ну, к стене. Ну, к стене, короче, от стены отошел, видно, да? Вот видно. Там щель между стеной и маячком. Маячки неправильно сделаны. Она у меня в 3 местах промочила, промокла. Вот. Хорошо, мне твои потолки. Понятно. Натяжные. Так, ну а вообще, что планируете дальше-то? А подъезды это по закону якобы должны управляющая компания. Она даже мусор нам, у нее нету мусоровоза. Они приезжают и руками собирают в этот самый. Дворника нет, мы сами все чистим, собираем и прочее. Дворника нет. Вот видите, он покурил, у нас специальные это. Мы собираем, потом относим, бумажки сами собираем, там, видите, делаем розочки сажаем. Не боитесь, что рухнет? А? Не боитесь, что рухнет? Дом боимся, конечно, боимся. Боитесь, ну и... И что мы можем сделать? Если, так сказать, местные власти и областные власти не принимают никаких мер. Кстати, вот эта вот территория вся раньше принадлежала Красным казармам, то есть Кечи. А потом, я говорю, в 2000 году ее передали. Вот. Но она даже таксисты едут, на этом самом не высвечивается этот дом. Потому что она все равно воинская. воинская. Ну да, Днестровская 24 на карте нет. Вот, 24, А по факту да, есть, да. Да, а по факту есть. 12-квартирный, 3-подъездный, двухэтажный дом. Вот. А теперь возникает вопрос по поводу рациональности фонда капитального ремонта, именно когда Да, они да, подходят к тому, чтобы дом отремонтировать. Вообще дома осматривают, как-то смотрят, оценивают ситуацию, потому что дом вот весь уже на стяжках, дом 40-го года. И Анализа не было как бы никакого. по факту видно, что маячки там на сантиметр, где-то на полсантиметра, они просто уже все посмещались. Это с июля месяца этого года на сантиметр ушли. Вот. И видно, что действительно отходят стены, они же прям кругловатую форму имеют. Мне интересно, вот эти деньги, когда тратятся, они это просто, никто не думает, да, чьи это деньги, зачем их тратить. И стоит ли их тратить, когда по факту вот здесь всего там 12 квартир. По факту 12 квартир. Даже если взять, уже потрачено 13, да, уже Да, потрачено. 13, Еще плюс 2 700, это 15 посметите. 700. Вот, да, и вот 12. Это, грубо говоря, а квартиры скольки комнатные у людей? Трехкомнатные все. Вот, у всех трехкомнатные квартиры. Но не живут Я по могу, несколько человек. я могу сказать, еще миллионов там 10 добавь, и можно было всем квартиры взять. Да. Ну, по сути дела. Но я чувствую, что, учитывая, что чем дальше, тем все больше денег в этот дом вкладывается, что то на то и выйдет. А по факту дом останется постройки 40-го Еще года. облицовка Всем нужна. спасибо, с вами был Алексей Ульянов. Будем делать запрос, узнать, почему так получилось. Еще